Ну а для того, как сусветный день здоровья стал сапраўды здоровым, городские улады Бреста вырашили сегодня обмежовать в областном центре продаж спиртного. И, как ставятся сами Бреста да и идеи усим, без выключения провести этот день у полной тверозости, высветляла Мария Вячорка. Пить не запрещено, но пить надо в меру. То есть, если человек себя не контролирует, зачем тогда пить? А такие дни, я думаю, что таких дней нужно почаще проводить. Моя семья вообще не пьет ни на праздники, вообще уже много лет. И я считаю, что такие дни и праздники нужно устраивать, чтобы э, все-таки люди больше занимались делами, работой. Нельзя пить, так я хотела, каши пьют, господи. Но если на праздник, то там красного вина можно, капельку. У межах дня здоровья в городе проходят мероприемства, накрываны на популяризацию здорового ладу життя и профилактику пьянства и алкоголизма. Заборона на продаж алкоголю, быть лепшая из их. Это, конечно, все-таки день здоровья. И понятно, что алкоголь – это не здоровье, и это плохо. Алкоголь приводит к различным заболеваниям всех органов и систем, Прежде всего, он, конечно, ухудшает деятельность печени и головного мозга, приводит к развитию алкоголизма. Это очень страшное явление социальное в нашей среде, которое мы не можем допустить. Час обмежевания продажу алкоголя с нуля до 24 годин. У весь день съемого красовика. Обмежевание не распространяется на реализацию алкогольных напоев у объектах громадского огорчевания, розничными гандлевыми объектами, размещенными у пунктах пропуску про сдержавную межу, а так само для проведения ритуальных обрадов. Можно, пожалуйста, бутылку пива? Мы сегодня не продаем. Набыть алкоголь сегодня не отрывается ни в какой краме. Можно заказать у кафе ци, ресторане, а лети треба. Мария Вешерка, Тиграна Копяна, областные новины, Брест.